летний парк Дендрариума. Будем мы сейчас в Нижнем. Ну, дождь, конечно, нам вообще не так разведет. Новогодние украшения остались. Ну вот, зашли мы в Дендропарк. Сейчас я покажу вам. Конечно, листопады, все деревья голенькие стоят. Вот. В основном, ну что, сосны. Что еще такое? Туи. Нет, много, конечно, есть. Такая красота. Сейчас вот там бамбуковый лес. Там лес бамбуковый. И мы пойдем. Самолетами идти. Это кедр гималайский написано. И кедр гималайский. Ох, какой высокий. А это бамбуковые рощи, видите? Да, да, да. Классно. Удочки растут. Да. Вот такой толщины удочку не сносишь долго. Классно. Она внутри пустая. Да, да, да. Так, идем дальше по дендропарку. Сейчас подходим. Здесь есть мостик и пруды. Два. У вас кряквы пошли. Пеликан. А. И пеликан сидит, он сарай делает. О, пойдемте туда на мостик дальше. Какие уточки откормленные. Вон какие ути. А там еще и черный лебедь с ним, посмотрите. Видишь, им домиков наставили. Да, да, да. Вон черный лебедь, вон внизу. Слушайте, а там-то лебедь на гнездо сел. Черный. Ой, какая красота. Вот он какой красавчик. Черные лебедь, обычно белые. Я когда-то в детстве видела на Чудском озере черных лебедей. Это было в свой раз в жизни. Вот такая красота. Домик для них стоит. Уточки беленькие там, уточки цветные. Лебеди. Красота. Ой, петух заорал. Ой, какие они королевские, красивые. Какие. Дальше идем. Туда можно пройти. Детская площадка там. Калитки. Ой, что-то у нас тут запело. Так. Гуси, тут гуси. Вон петух побег совершил. Ну, вот он и орёт. Какие у них тут домики красивые. Сытые они, морковочка им тут, свеколочка, все есть. Вот как им тут хорошо. Ой, индоутки даже вот там пошли, такие вот делают вот так головой. А они так приветствуют друг друга. Это вот самцы с хохолком на голове, если. Какая красота. Где это сбежавший петух-то? Вот он маленький. А что ж ты сбежал-то? Петушок. Как же ты сюда попал? Ты иди к себе в домик. Ага. Где-то еще один ходил. Это карликовые. Петенька, какой красавчик. Что ж ты тут стоишь, что бедолага убежал из загона. Смотри, какой индутак идет с красными кораллами. Прости, мы ступенями. Смотри, он какой-то с голубым оттенком. Ага, такая еще сыпа. Пошел.
Здесь.